лето, это пора отпусков, и прямо сейчас рядом со мной гости из Кореи, которые приехали к нам в путешествие на Байкал. Это Ким и Андрей. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, мой первый вопрос. Как вообще вы пришли к тому, чтобы приехать сюда, в Иркутск, на Байкал? 왜 이쪽 이르쿠츠크 바이칼로 오셨는가? 일단 이르쿠츠크는 시베리아의 파리라고 부르잖아요. 유지 называет Сибирь как 파리. 이 말의 의미는 우리가 세상 사람들은 파리 하면 음악과 미술, 문화의 도시라고 하지 않습니까? Обычно думают, что Париж это культурный город. 근데 이제 제가 사는 고향이 전라도라는 데인데 제 고향도 유배 문화가 있습니다. Он живет сейчас на юге Кореи, Чоланамдо, а раньше корейские истории туда послали эту ссылку. 그런 점에서 이르쿠츠크도 제카브리스트의 도시고 거기 제카브리스트들이 시베리아의 거친 환경에 절망하지 않고 여기서 꽃을 피운 거 아닙니까? 문화에. 제가 사는 곳도 유배 문화인데 대한민국에서 문화로는 전라도다. Здесь тоже как Иркутске послали ссылку декабристов. И они преодолели трудности и показывали это свою культуру в Иркутске. Похоже на это Чоланамдо, где он живет, это родина, это родной город. Тоже очень похоже. Много туда послали ссылков, а люди и культуру развивались через них. То есть очень похоже, да, культуры наши? Похоже, да. Как раз вот такой вопрос, как вы оцениваете вообще нашу культуру? Много ли барьеров каких-то, языковых или же культурных? 그러면 러시아 이 문화에 대해서 어떻게 평가를 하시는? 말로 표현할 수 없을 정도로 지구 역사에 러시아의 문화는 알려져 있다 이미. 하지만 그 중에서 나한테는 안톤 체홉이라는 작가가 있다. Ну, уже известно это русская культура в мире. Особенно для него Антон Чехов очень впечатляет его. Каких вот еще знаете русских писателей, кроме Чехова? 다른 어떤 작가들 아시는 분들 누가 있는가? 많이 알죠. 솔제니츠는 고리키, 톨스토이, 당연히 푸시킨 있고, 그다음에 그 괴짜 마야콥스키도 있고 시인 마야콥스키. 네 아비치네 파이에테 как Маяковский? Да, Маяковский. 하지만 제 20대 시절에 지식인이라는 것은 이런 것이다라는 걸 가르쳐준 건 안톤 체홉이다. Когда вы его молодости, а именно что такое интеллигент, именно научил это именно Антон Чехов. Вы у Антона Чехова научились быть интеллигентом, правильно? Да. Среди него это что такое интеллигент. 왜냐하면 그가 1890년에 두피르 말이 끄는 마차를 타고 시베리아를 횡단해서 사할린 섬에 갔다. Ну, по-моему, 1890 году, да? Он на коляске, как это в то время? Карета? И едет телега? Да, телеге с Питера, да, едет именно в Сибирь. 그 당시 때 그는 30살이었는데 이미 모스크바사에서 유명한 작가였고 유명하다는 건 현실에 안주할 수 있다라는 거다. 근데 그는 현실에 안주하지 않고 사할린 섬이 이제 유영지였거든요. 그래서 그 유영지에 가서 그 범죄자들의 생활이 너무 열악했기 때문에 잘못된 게 있으면 알리겠다라는 취지로 시베리아 횡단했다. 너무나 힘든 일이었다 그 일은. Ну, когда ему было около 30 лет, уже он известный человек в обществе, он можно так свою жизнь можно жить там. Но специально он почему поехал? В то время, по-моему, туда ссылку людей отправляли. Он хотел узнать трудности, он хотел узнавать, поэтому он, по-моему, туда едет. Очень трудно, нет никакие нормальные дороги. 그래서 이제 저는 대학교 4학년 마치고 26살이었다. 그래서 안톤 체홉은 30살 때 지금 난 26살 때 말은 현대판 오토바이다, 모터시클이다. 그래서 현대판 말인 오토바이를 타고 1996년에 대학교 졸업 마치고 블라디보스톡에서 모스크바까지 횡단했다. Антон Чехов, когда он Сахалин, это туда едет, ему было 30 лет. А когда он закончил университет, ему было 26 лет. А в то время это как тележка, это как
лошади. Вели, а современный это лошади, это мотоцикл. Поэтому он решил мотоцикле ехать так себе через Сибирь. Такой современный конь. Да, современный конь, да. 1996년이다. И 96-м году, он так. Мы тут за кадром с вами уже поговорили, вы сказали, что 5 раз путешествовали на мотоцикле, да. А сейчас 6-й раз на машине. Да. И как вам на машине путешествовать по Байкалу? 이제 이미 5번 이제 오토바이를 하고 6번째 이제 자동차로 오셨는데 자동차로 한 건 어떠셨습니까? 너무 자동차로 하는 건 너무 좋죠. 그리고 한 이유에 대해서 얘기하고 싶다라고. Ну, конечно, гораздо лучше, чем мотоцикле. Но он хотел сказать, почему именно на автомашине. 자동차로 하면 일단 비를 안 맞아서 좋고 차 안에서도 잘 수 있고. От дождя защищает и можно на машине даже спать. 하지만 자동차를 이동 수단으로 선택한 특별한 이유가 있다. Ну, все же есть особенная причина. 한국에는 현재 3,200만 명 해외 여행자가 있다. Ну, в Корее есть сейчас данный момент 32 миллион людей, которые путешествуют. 그런데 남과 북의 분단으로 인해서 한국의 모든 여행자는 다 비행기를 타고 가야 되는 컴플렉스가 있다. Но из-за того, что Южная и Северная Корея разделена граница, поэтому люди только могут путешествовать на самолете. 그리고 나는 남과 북이 분단된 상황에서 이 대륙으로 연결된 길에 대한 자료를 만들고 있다. 이 이유는 이 3,200만 명의 여행자가 우리가 출퇴근하는 일상의 이동 수단으로 이 한반도로부터 확장된 공간, 특히 러시아를 경험하기를 바라는 마음에서다. Но хотя данный момент сейчас страна разделена, но все равно он сейчас собирает все именно данные дороги, чтобы надежда, чтобы все, каждый человек сейчас имеет автомобиль. Но именно в таком транспорте, чтобы люди могли сами, любой человек можно путешествовать. А сейчас ваша машина припаркована возле нашего офиса. Да. Я попрошу режиссеров показать ее в кадре. Можете рассказать еще о ней? Вот в чем все-таки удобство машины? 지금 이제 자동차 지금 촬영하고 있는데 자동차에 대한 그 편의점에 대해서 다시 한번 얘기해 주실 수 있냐고. 제가 원하는 질문이 아니어서 좀 아쉽지만 그래도 너무 예쁘니까 하겠다라고. хотя он не такой желает ответить, но вы красиво, поэтому я буду отвечать. Спасибо большое. 슈드카. 자동차 좋은 점은 말할 필요가 없다. 일단 러시아의 도로가 1996년에 비해서 지금 29년째인데 96년에 비해서 너무 좋다. 러시아의 도로가. 그리고 차는 아까 말했다시피 비를 안 맞을 수 있고 그 다음에 차 속에서 잘 수도 있다 때로는 뭐 그 정도다. 누구나 자동차를 타기 때문에 자동차가 좋은 점을 굳이 말한다면 29년 전에 러시아의 도로하고 비교했을 때 도로가 너무 좋아졌기 때문에 도로에 대해서 얘기하고 싶다. Ну, первую очередь, ну, в Чечне уже время много прошло, когда он первый раз он приехал, а дорога гораздо лучше стала. И поэтому на автомобиле, ну, легко можно ездить. Ну, конечно, автомобиль сейчас хорошо развивается, но в Корее сейчас очень многие люди переделают. Там можно ночевать, все возможно, машины, как квартира. И поэтому машина современная очень много преимуществ имеет. Ну, прям про автодом говорите сейчас, да, что есть такие машины. Да. У вас обычная машина? У него не такой это хороший, ну, как автодом, но даже такой машиной тоже можно как ночевать, если желает. 하지만 차에서 잔 건 아니고 매일 잔 건 아니고 호스텔도 자고, да, 호텔도 자고, 뭐 친구 집에서 러시아 초대한 집에서도 자고. Иногда гостиница, иногда его приглашают гости по-разному, но автомобиль по-разному можно использовать. 가장 인상적인 건 от природы защищает. 가장 인상적인 건 바이칼 스키 자포벳닉 거기에서 초대해서
그곳에서 이렇게 생활했던 것이 가장 인상적이에요. Больше всего впечатление Байкальской заповедной его пригласили. И 5 дней он прибыл там, все увидели это в Байкале по-разному. А где еще были, кроме Байкальского заповедника? 그 외에 또 어떤 지역에서 머무르시냐고. 이게 꼭 질문이 보도자료 안 보면 이렇게 없는 질문이 나온다니까요. 일단 저는 유라시아 대륙 횡단 도로에 대해서 자료를 하고 있다. 그다음에 또 말할게요. 그 얘기를 해주십시오. 그 일을 위해서 나는 횡단을 한다. Но его основная цель, собирает, да, все данные дороги. И поэтому, наверное, каждый город все собирает, каждый город именно все данные, важные информации. 왜냐하면 아까도 말했는데 한국은 남과 북이 분단된 유일한 나라고 현재 3,200만 명 여행자가 있는데 다 비행기 타고 가는 콤플렉스가 있다. 그러한 상황에서 나는 우리들이 다 뭐 미국, 에우로파, 유럽 이런 데로만 가는데 러시아라는 나라가 얼마나 아름답고 문화가 있고 이런 거를 소개하고 싶다. Все корейские путешественники, большинство Европа едет или США, но он хотел через именно такие информации, чтобы больше корейцы заинтересовались. Потому что больше открывают, больше они узнают, хотят узнать. И потом за ним много будет последователей. Получается, вы исследуете дороги российские, вообще Россию. Да, и потом дальше еще Европа. Дальше. И хотите книгу выпустить или уже выпустили книгу? 그리고 지금 이제 책을 만들었는데, 그리고 또 책을 만들고 싶으시냐고. 오, 당연합니다. 가내시는 거. 진짜 이번에 준비하는 거는 이제 제가 이 1996년에 처음 시베리아를 횡단했잖아요. 그리고 현재 29년째 되고 있거든요. 그러면 여기 부산에서 블라디보스토크 거쳐서 암스테르담까지 엄청나게 29년 동안 많은 얘기를 갖고 있다. 29 лет, в течение 29 лет он очень много, огромную эту информацию он собрал, данные. 이 이야기를 가지고 지구촌 누구든지 유라시아 대륙 횡단할 수 있도록 온라인상에서 메타버스를 활용한 게임 만들려고 한다. Через эту информацию он хотел делать как метафорс, да? 메타버스 게임, 가상현실을 활용한 가상현실을 визуальный или как визуальный, как визуально. Гейм он хотел, игру хотел делать. Интерактивная, может? Да, через эту информацию игру делать. Игру? Да, игру. И не просто игру, а именно интернете. Все люди могут как. Чтобы все присоединились к ней и все могли в ней участвовать. Да. Как метафорс, по-моему, визуальный. Метавселенная? Вот, метавселенная? Мета버с. Мета버с. Это именно как сейчас, по-моему, визуальный, как специальный, как... VR? Вот вы про это? VR, да. Дополненная реальность. Да, дополненная реальность. Там все, да. 그냥 게임이라고 하시면 돼요. Да, игра. Но визуальная игра. Все можно, как в Сибири, наверное, люди могут туда войти, через интернет, как будто путешествуют. именно такой ход создавать. 그 다음에 이제 1996년에 모터바이크를 타고 시베리아 횡단한 게 처음이다. 그래서 한국이나 뉴욕에서 내 얘기 갖고 영화로 만들려고 하고 있다. И в то время, в 1996 году, никто не так путешествовал, даже Америка, кто-то делает кино именно через его историю. А вот что вам больше всего понравилось на Байкале? И что, возможно, вы поместите в игру вашу? 바이칼에 이제 뭐가 제일 마음에 들었냐 하고 또 그 게임에 어떤 것을 그쪽에 넣고 싶어 하시는가? 바이칼 호수는 아까 말씀드린 전 세계 알려져 있는 브랜드다. Ну, Байкал сам уже всем миру известный, это озеро. 그리고 나도 그랬지만 많은 여행자들이 오면 어떻게 이렇게 세계에서 가장 큰 담수호가 이렇게 맑을 수가 있지 하고 감탄 첫 번째하고 두 번째는 떠먹는다고 그래요.
И включая его все путешественные интересуют, почему Байкал такой чистый, и они как попробуют эту воду. 하지만 나는 다르다. 현재. Я немножко отличаюсь. 나는 이런 질문을 던지기 시작했다. 어느 날부터. Но начал задать такой вопрос. 이름이 없는 강까지 하면 1800개의 강이 바이칼 호수로 몰려드는데 이 1800개의 강 중에 오염원은 없을까라는 고민을 하기 시작했다. Ну, около даже неизвестной речки считаем около 1800 все речки входят в озеро, но тогда нет загрязнения. 그래서 봤더니 셀렌가 강 델타, 셀렌가 강, 그래서 셀렌가 강을 바라보게 됐다. И поэтому смотрели реку Селенгу. Селенга. 셀렌가 강은 몽골에서 발원을 해서 대도시인 울란우데를 거쳐서 펄프 공장이 있는 셀렌긴스크를 거쳐서 바이칼 호수로 흘러 들어간다. Из Монголии начала, потом через Улан-Удэ, и где есть, это, по-моему, завод 셀렌긴스크 входит в Байкал. 여기서 울란우데는 대도시이기 때문에 산업시설에서 오염원들이 셀렌가 강으로 흘러든다. Ну, город это Улан-Удэ большой город, поэтому некоторые загрязнения попадают в реку и потом Байкал. 그리고 셀렌긴스크는 작은 마을이지만 거기는 큰 펄프 공장이 있다. 채집 공장. Селенский хотя не большой поселок, но есть большой завод именно. 여기에서도 오염원이 셀렌가 강으로 흘러든다. Там тоже как нечистые воды попадают туда. 그래서 이 강 셀렌긴스크로부터 25km 앞으로 가면 셀렌가 델타, 셀렌가 강 삼각주 습지가 나와요. 그걸 셀렌가 델타라고 하면 됩니다. И оттуда, именно если дальше течет 25 километров, появляется это Селенга, дельта, это как треугольный, да? Русло дельта, да? Дельта? Дельта реки. Дельта. 레카 셀렌기 델타. 여기에서 놀라운 자연 회복력의 현장과 만날 수 있다. Он увидел там удивительно, как именно постановляет это природа очищения там происходит. 바로 올해 이 곳을 나는 경험을 했다라는 게 너무나 놀랍고 감사하다. Именно в этом году я это увидел, это как это происходит. Для него это большое впечатление. 여기는 이제 까반스키 자포베드닉에 들어가는데 принадлежит Кабанскому заповеднику. 여기를 관리를 바이칼스키 자포베드닉에서 한다. это Байкальский заповедник, они ухаживают это место. 그 바이칼스키 자포베드닉의 책임자인 바실리 이바노비치 스툴라 씨가 나를 초대를 했다. Но именно главный начальник Василий Иванов, он пригласил его в заповедник. 그도 탐험가야. Он тоже исследователь. 그 타노이 바이칼 자포베드닉에서 5박 6일을 했다. И там он был именно 6 дней был. 그래서 이틀 동안은 셀렌가 강 델타 가가지고 셀렌가 강의 오염원들을 자연이 스스로가 어떻게 회복이 되는지 그 놀라운 현장을 경험할 수 있었다. Но в это время 2 дня он ездил туда, именно Дельта, и он увидел, как именно очищает это загрязнение самого Байкала. 그리고 이틀은 크레벳, 까마르다반 산맥을 트레킹하는 거를 했다. 2 дня было это хребет Хамардава. Хребет. хребет Хамардава. 그다음에 생태박물관 운영하는 생태박물관 하루는 체험을 했다. И 1 день это музей был. 그래서 아까 말했던 한국에는 3,200만 명 여행자가 있는데 앞으로는 러시아에 오고 바이칼 호수로 온다면 어떻게 이 물이 막지 하면 물을 떠먹고 물이 막지라는 감탄사 이외에 나는 이 바이칼 호수의 이 오염원들 그다음에 바이칼 호수 주변을 둘러싸고 있는 그 이외의 아름다움에 대해서도 소개하고 싶다. 내가 경험한 걸. Если корейские путешественники приезжают, он хотел именно им представлять, почему Байкал
и чистый. И вокруг Байкала еще неизвестна такая красивая природа тоже он хочет представлять. 그리고 현재 저는 뉴욕에 있는 세계 최대 탐험가 단체 The Explorers Club의 정의원이다. Он это официальный член и это исследовательная организация, самая в мире большая организация именно среди исследователей. Он официальный там член. 그곳에다가도 이 러시아란 우리는 나라에 대해서 너무 오해하고 있다. 알지 못하고 있고 첫 번째 알지 못하고 있고 오해하고 있다. 그 오해는 러시아면 마피아, 보드카 이렇게 부정적인 선입견이 있는데 나는 이 러시아라는 나라가 얼마나 아름다운지 사람들은 얼마나 마음이 따뜻한지 그런 부분들을 앞으로 소개할 것이다. будущее и именно в этой организации и многие тоже как Европе, США, люди неправильно понимают о России, много пьют водка и так далее. Медведи у нас тут. Да, он хотел именно правильно представлять о людей, о природе, тоже он хотел именно показать именно этой организации. Как по-вашему вообще русские гостеприимные? 봤을 때 러시아 사람들은 이렇게 사람들 그 친절하게 맞아주는 거 어떤가 사람들의 그 성격이. 일단 웃지 않는다. No, первый не улыбаясь. 하지만 엄청 속이 따뜻하다. Но сердце очень теплое. 그리고 또 러시아 여자는 다 이쁘다고 생각한다. И думаю, что все русские женщины красивые. 하지만 마음이 따뜻한 건 잘 모른다. Но они люди, но не знают, как сердце именно теплое. Гостеприимные, теплые. Но люди обычно думают, русские очень красивые женщины, но как сердце именно теплое такое, они не знают об этом. То есть вы раскрыли русских с новой стороны. 이게 러시아 사람에 대해서 이렇게 다시금은 새로운 걸 알려주고 있네요. 이런. 그렇습니다. 이런 얘기들이 그러니까 부산, 블라디보스톡, 시베리아를 거쳐서 모스크바, 암스테르담에 이르기까지 29년이라는 시간 동안 나는 너무 많은 얘기를 갖고 있다. Да, именно такие 20 лет он много имеет такой истории с людьми общались. 이 유라시아 대륙에서 러시아가 대부분이다. 다의 얘기. И большая часть именно Сибири и потом Европа всегда целый дорог, но большая часть это Россия. 러시아는 11개 시차가 있는 세계 최고의 나라다. Россия большая страна именно разница время 11 часов. 그래서 огромная территория. 그래서 앞으로 나의 세 번째 책과 그다음에 내 얘기가 영화로 되는 거, 그다음에 게임을 만드는 거. 이 모든 부분에 있어서 러시아가 90% 이상 차지한다. Но будущее он делать именно книгу, кино, именно игру, но большая часть будет о России. Какие еще страны в планах посетить? 또 다른 나라는 어떤 나라를 방문할 계획이 있으신가요? 저는 이제 아까 한국은 유일하게 남과 북이 분된다는 나라인데 이러한 상황에서 나는 대륙으로 유라시아 대륙 횡단 도로에 대해서 자료하고 있다. 그래서 내가 앞으로 갈 나라는 유라시아 대륙 횡단 도로는 쉽게 말하면 아시안 하이웨이 6호선하고 노선이 같다. 남과 북이 분단된 상황에서 유라시아 대륙 횡단 도로에 대한 자료를 만들고 있는데 유라시아 대륙 횡단 도로는 아시안 하이웨이 6호선과 같다. 이동 루트가. 이 아시안 하이웨이 именно название этой дорога. И эта дорога продолжение именно этой сибирской магистрали. продолжение. 이 아시안 하이웨이 6호선은 UN ESCAP이라고 하는 아시아 태평양 경제 사회 위원회의 프로젝트다. Это именно в этой UN ESCAP. Байкало-Амурская магистраль, да? Именно это часть их организации. 그래서 이 아시아의 6호선 유라시아 대륙 횡단 도로는 러시아를 벗어나면 원래 벨라루스, если дальше будет Белоруссия, Польша, 독일, 게르마니아, 이 голландия. голландия именно продолжение все эти дороги одна. 그다음에 이제 영국으로 넘어가는. потом это Англия. 그래서 이 나라만 갈 거다. 5나라 정도? именно к этому
связанные страны только будут 나의 유일한 관심은 러시아. 뭐 유럽 가는데 유럽 Но, 다 가지. конечно, он тоже едет, но большая часть его интереса Россия. Получается, вы едете по этой дороге, Да. и все свои исследования потом внесете в книгу, в игру и фильм. Да, да. Именно большая часть именно Россия главную роль играет. Да. Ну, спасибо, что вы к нам приехали, спасибо, что пришли к нам. Вот таким получился наш диалог. 이렇게 방문해 주셔서 정말 고맙습니다. Мне нравится Россия. Россия самая большая страна. И у люди хорошо чувство. И природа очень красивая. Это Антон Чехов. Мне нравится Антон Чехов. Это страна. Спасибо большое, что пришли к нам. 고맙습니다.